Всем привет! До Нового года остается все меньше и меньше дней. Я понимаю, что мне не хватает камина. Поэтому я купила 3 листа пенопласта. Нашла в интернете размеры камина, которые мне подходят. И начала себе вырезать точно такие же лекала. Вот смотрите. Я израсходовала из 3 листов 2 листа. У меня получилось 10 деталей. Почему из пенопласта? Потому что я решила для начала попробовать, как оно получится. А потом я сделаю уже из фанеры. И теперь буду склеивать. Я склеила все детали своего камина. Также я вырезала дно. Я вырезала 2 плиты. Здесь у меня 2 плиты такие же, как и вот эта верхняя столешница. Обратная сторона получилась вот такая. Это у нас идет топка. Это 2 вот с одной стороны и со второй стороны точно такая же. И расширительный такой квадрат стоит для того, чтобы боковинки хорошо держались. За несколько дней до Нового года я снимала видео, я начала снимать видео о том, как я сделала себе камин. Но я его так и не успела смонтировать. Сейчас пришло время, я вам покажу, что осталось. В верхней части камина, вот здесь, висели сапожки с подарками. Обладатели этих подарков забрали их вместе с сапожками. Сейчас я вам покажу, что у меня получилось. Я не стала камин покрывать белой краской. Я просто его обклеила белыми потолочными листами. Здесь тоже планочку наклеила. Это у меня потолочный плинтус. Внизу точно так же я приклеила. Середину также красить я не стала, и кирпичики я не клеила, потому что этот камин у меня пробный вариант. Это у меня сделано. Вот видите, стразики наклеила. Это сделала из деревянных фоторамок. Я их склеила. У меня получился такой фонарь. Я его поставила вовнутрь. Нижняя часть у меня также сделана из плинтуса. Приклеен потолочный плинтус. Здесь у меня стоит ваза с моим чудо-ветками. На нем находятся цветы из магазина Fix Price. Птички. Такие вот птички. Серебристые, очень красивые. Также сбоку камина, с этой части, покажу, я приклеила кирпичики, которые я вырезала из потолочных плит. Но так как это камин у меня пробный, я теперь знаю, какую мне надо эту ширину делать. Чуть шире, чтобы он был, это мало ширины. И вот здесь, сбоку, тут покажу, вот эта часть тоже должна быть шире, для того, чтобы легли здесь кирпичики, целый кирпич лег и половинка. Поместилась красиво. Давайте посмотрим, что у меня здесь. Дед Мороз из магазина Fix Price. Олененок. И вот такой домик я делала тоже из потолочной плит. На втором этаже за заснеженным окошком видно у меня шторочки, видите? Шторочки, сосульки, вход, деревца, крылечко. Так я сбоку покажу.
труба. Вовнутрь этого домика я поместила гирлянду, которая находится на батарейке. Вот у меня сзади расположен блок. Такой ночной домик у меня получился. К задней стенке этого домика я приклеила, сейчас я вам покажу, один крючочек. Вот такой вот крючочек, на который цепляют штору. Два таких крючочка. Я приклеила к задней стенке этого домика, за который я потом прицепила гирлянду, чтобы она была расположена на втором этаже. И так вся блестела. Хочу вернуться к своему дереву. Веточки я покрасила белой акриловой краской. Это бусинки из горного хрусталя. Такие висюльки я сделала. Они очень красиво блестят и переливаются. Птички. Листочек у меня серебряный. Очень красивый. Вот так у меня получился мой первый камин. Второй камин я буду делать более прочный, чтобы на него можно было устанавливать уже что-то тяжелое. Может даже каминные часы, которые находятся у моих родителей. Сверху над камином у меня расположен вот такой мой венок. Мы его с вами делали вместе. Он здесь очень хорошо смотрится. Ну, пока все. Подписывайтесь на мой канал. Если вам нравится, ставьте пальчики вверх. Пока-пока.